Однажды ты меня вспомнишь. Вспомнишь голос мой, улыбку, глаза, в которых тонул. Вспомнишь девчонку милую, простую, но только уже не твою. И тебе станет грустно. Очень грустно от того, что когда-то сглупил. Ты, может быть, даже будешь жалеть о том, что в чем-то не уступил. Где-то был груб и неправ. А ведь я делала шаги тебе навстречу. Не раз. И даже не два. И я боязливо шла вперед с надеждой быть ближе к тебе. Быть рядом. Узнавать себя больше и больше. Но в ответ я не получала ни капли взаимности. И знаешь, это обидно. Обидно отдаваться полностью человеку, открываться ему, а взамен получать ничего. Обидно не из-за потраченного времени впустую. Нет, дело вовсе не в этом. Обидно проникнуться человеком, влюбиться без памяти и горячо обжечься. Обидно узнать правду. А правда в том, что ты никогда не нуждался во мне. Что я была никем для тебя, пустым местом. А ведь я верила. Верила каждому твоему слову. Как это глупо. Но все же я хочу сказать спасибо тебе. Ведь благодаря таким людям мы становимся сильнее, мудрее. Да, мы учимся на своих ошибках, зато это запомнится надолго, на всю оставшуюся жизнь. Отныне я никогда не поверю пустым словам, только действиям, только поступкам.